Pouvez-vous nous dire clairement quelle est la position du Front National sur la rébellion syrienne et quelles solutions vous préconisez pour régler ce conflit? Alors, d'abord que les choses soient claires, nous sommes contre l'ingérence. Voilà. Nous nous battons en France pour la souveraineté du peuple français, la liberté de la France, mais lorsque nous défendons la liberté, l'identité, la souveraineté de notre peuple, nous défendons la liberté, la souveraineté, l'identité de tous les peuples du monde. Donc nous pensons qu'ils doivent garder la maîtrise de leur destin. Donc nous avons été contre l'intervention en Libye, dont je vous rappelle tout de même qu'elle a contribué à mettre au pouvoir des fondamentalistes islamiques qui ont immédiatement imposé la charia. Et comme, si j'en crois, je ne suis pas souvent d'accord avec elle, mais l'Europe a indiqué dans un arrêt devenu célèbre que la charia est contradictoire avec la démocratie, la Libye n'y a donc pas gagné en termes de démocratie. Commettre la même erreur en Syrie serait évidemment absolument impardonnable. Donc je pensais dès le départ que c'était par la diplomatie que l'on pouvait tenter de trouver la voie du dialogue en Syrie. Ça n'a pas été le cas. Les puissances occidentales ont fait exactement la même chose qu'en Libye, mais de manière secrète. La réalité, c'est que nous avons contribué à conseiller les rebelles syriens qui eux-mêmes ont été pris en main par les islamistes, que nous sommes servis de nos alliés qataris et saoudiens pour armer les rebelles syriens, et qu'aujourd'hui on est face à une guerre civile dont évidemment les populations civiles sont les premières victimes. Башаро. Прекрасно. Мы много-много раз с ним встречались. Если бы вы с ним встретились, он бы вам однозначно понравился. Абсолютно европейский цивилизованный человек. Ну, то, что он делает, все-таки не европейский. Это вы делаете. Вы что? Что вы туда... Слушайте, вы что туда лезете? Вы вооружаете, спецназовцы ваши там, вооружаете, деньги даете. Неужели там кто-то бы воевал без денег, без оружия? Как это? Кто-то откуда-то пришел, ни с того ни с сего и перевернул страну. Каким результатом должно закончиться то, что происходит в Сирии? Для вас плачевно. Нет, для сирийцев, для сирийского народа. Причем для Сирии катастрофа. Для сирийского народа уже катастрофа. Вы уничтожаете очередную страну. То есть вы все-таки считаете, что это свержение режимов напрямую или не напрямую во всех этих точках было неправильно, начиная с Ирака, Афганистана, потенциально Сирии, Ливии, неправильно сказал. Египта, это Туниса. было преступно. Это было преступление. Даже с участием огромного количества людей, которые протестовали против лидеров. Людей, которые... Это было преступление. Моя оценка однозначна. И мало вам не покажется. Что вы имеете в виду этим? А то, что происходит. Вы боитесь терроризма, но вы его получили, вы его создали своими руками. Посмотрите, что еще будет. Вы зря это делаете. Зря. Никому ваша демократия через гибель не нужна. Вам миллионы погибших родственников, людей, а вы знаете у мусульман, что это такое, кровная месть, никогда не простят этого. Никогда. Вы не думаете, что завтра будет.